Алло. بفرمایید. Ассаламу алейкум ва و علیکم рахматуллахи السلام ва و رحمت الله و баракату. برکاته. تشکر به شما که با ما پیوستید. Майрамби Шарифзода. Свободный, независимый, общественно-политический деятель. تشکر. Я очень рада, что в моем полку прибыло, что в вашей передаче соединились два русскоязычных брата моего, Александр и второго, не знаю, как звать. Им огромный низкий человеческий поклон, огромное человеческое спасибо, что у них душа, разум, сердце болеет за Таджикистан, за простой таджикский народ. Дай Бог им здоровья, радости и счастья. А вот тому врагу народа Таджикистана, врагу самого президента Таджикистана, врагу правительства Таджикистана, который меняет свое имя каждый раз и заходит и начинает ерунду нести, надо его заблокировать раз навсегда, никогда его не допускать до вашего эфира. Почему? Потому что вот такие, как он, являются врагами президента, врагами всех служб, врагами таджикского народа. Если своевременно президент Таджикистана знал о всех недостатках во всех сферах деятельности таджикских руководителей, вот такого безобразия не было. Какое процветание? В каком году выдумано, чтобы куда бы ни ездил президент, чтобы его дорогу посыпали молодые девушки лепестками цветов, не только ему, а теперь даже его сыновьям, его внукам. Что это за дурость, за глупость? Вплоть до сельскохозяйственных земель, чтобы коврами его обеспечивать. Высоко в горах, чтобы коврами стелить. Это что такое? Он в действительности президент, слуга народа. Он обязан по своим конституционным обязанностям служить таджикскому народу. А он превратил себя, не знаю в кого, кто выдумал вообще вот эти все процессы его сопровождения. 3000 дармоедов, людоедов, убийц его окружают, сопровождают, и в каком бы районе он не был, в какой бы области не был, местному народу не дают говорить о тех недостатках, об отчаянии, от горя народа, чтобы он мог помочь. В действительности в Таджикистане катастрофическое, бедственное положение во всех сферах жизни. Света нет, чистой воды нет, зарплаты нет, рабочих мест нет, достойной заработной платы нет. Все первые необходимые продукты питания, лекарства, цены астрономические, хотя со всего мира поступает 194 миллиона долларов, то вагонами, самолетами гуманитарная помощь поступает, медикаменты. Все куда идет? В эту семейку идет, в эту преступную, коррумпированную, организованную Эмомали Шариповичем Рахмоновым идет все в один и тот же карман. Всех его детей, всех его зятьев, всех его дочерей, плюс жены братьям и окружающим, и братьям Суаибовым. О чем можно говорить? Вы правильно делаете, что говорите о всех недостатках. Если не будет трудовых мигрантов, то не будет бюджета страны, то не будет существовать Таджикистан и таджикский народ. Я много раз повторяю, где все те заводы, фабрики, коммуникации, электростанции, все места рабочие для всех сфер деятельности человека в Таджикистане. Нигде ничего нет. Вплоть до уборщицы, до человека, который туалет моет, до такая степени коррупции, что продают все должности.
от самых низких до самых высоких. Поэтому предыдущий товарищ на русском языке повторил мои слова, которые много раз я говорила. Всей этой семейки во главе с Эмомали Шариповичем Рахмоном, террористом номер один, диктатором номер один, фашистом номер один, который, начиная за 2 месяца до прихода к власти, начал проводить полностью убийство своего народа, геноцид, генофонд таджикского народа, его место только в действительности в тюрьме. Он за все и вместе со всей своей семьей и со всеми своими преступниками обязан ответить за каждый грамм золота, за каждый грамм серебра, за каждый сомуни, за каждый рубль, за все, что он приватизировал, захватил, продал, и деньги находятся не только в офшорах, не только за границей, но у них там в республике. Поэтому 1000 раз правы те люди, которые говорят о недостатках, которые защищают все свои человеческие гражданские права. На это они имеют 1000% право. Мы никогда не будем подчиняться диктатору, который говорит, что кто будет вмешиваться в политику или кто-нибудь будет защищать свои или гражданские права кого-то, мы будем считать врагом таджикского народа и будем его без суда и следствия уничтожать или прятать в тюрьмы. Я уже молчу о том, что творится в Горном Бадахшане, о том, что творится даже недалеко от города Душанбе. Районы не буду называть, что они приедут, этих бедных людей всех уничтожат. Вы верите? Нет, я вчера разговаривала с директором школы, который плачет, говорит, 12 учителей уехали. Люди готовы за 50 сомони, которые своевременно не получают, работать. О каком процветании народа может быть речь? О какой получении образования и специальности может быть речь? Поэтому весь народ Таджикистана от мала до велика обязан встать, свергнуть эту фашистующую, диктаторскую, эту преступную, организованную кланом Эмомали Шариповича Рахмона диктатуру и взять власть в свои руки, чтобы были самые современные технологии в Таджикистане, чтобы добывались все эти полезные ископаемые, чтобы строились дороги, чтобы во всех кишлаках, во всех районах, где есть мечети, рядом построить цеха. Почему? Потому что везде в кишлаках далеко рядом находятся рабочие места. Где-то фрукты и овощи, где-то хлопок, где-то еще что-то. И обеспечить каждого трудоспособного человека рабочим местом у себя на родине и достойной заработной платы. Вот только тогда будет процветание таджикского народа. А вот эти враги народа, которые начинают заступаться и говорить, что он царь, вот что, своей худос, да их, извините меня, за язык надо повесить. Они самые безграмотные, самые настоящие враги таджикского народа, враги этого Эмомали Шариповича Рахмонова.